Червону руту не шукай. Вечерами ты у меня единна, только ты. А кто ти... ты такой? Ну здравствуй, Витя. Откуда ты меня знаешь? А я тебе все знаю, Витя. Да ладно все. Ха. Вот здесь собраны все твои. Дела. Хочешь, прочту? Не, не надо. Это все брехня. Это все Юлькины западенцы понапридумывали. Это все спалит. Угу, Ну-ну. Все. Ну-ну. Ты что, с НТВ, что ли? Нет, Витя. Я президент. Да ладно, президент. А если президент, через сколько лет мы отдадим долг за российский газ? Ага. А я думаю, что максимум через два года. О! Знаю. Выходит, ты действительно... Да, Витя, я, есть он, президент этой, всей. Ти... Кто? Украины, да. да. Да? А если ты президент, то почему ты тогда пыль вытираешь? А уборщица в Москву уехала, переводчицей работать. Слушай, Витя, а побудь за меня президентом. А что я смогу? А я что, мог, что ли? Ну. Вот так. О. на маслом? Ты только выборы выиграй. А дальше лафа. Витя. Все так... можно. Все. Стой, ты куда? Отдыхать, Витя. Наслаждаться. А есть хоть какие-то правила? Осетию! Говорит президент Украины. Вы что-то хотели, господин президент? Я борща хочу, слабо. Одну секунду. Да, одну секунду. А это? Я теперь всемогущий. А якщо я всемогущий, то. Дорогі виборці, я зараз хочу звернутись до всіх глядачів для того, щоб Я хотіла зараз у цьому пустому місці. задать дуже важливе питание. Ой, пропало все. Я теперь всемогущий. Понял. Извиняюсь. Чересчур, да? Все. Возвращаем шапочку. Все. <плак> работать, работать. Ну сделай же что-нибудь для нас. Уйди. Ну сделай же что-нибудь для нас. Зарплата выше. Ничего Лекарство Такой же, как Ющенко. Да нет, хуже. Да. Лучше бы Тимошенко выбрали. Да. да то же самое было бы. А, а вот и а, а вот и да. Кто это со мной разговаривает? Это мы, украинцы. Мы твой народ. Что же мне с вами делать? Как же ж мне. Указ номер один президента Украины. Все просьбы в письменном виде. Президент. Все. Пишите. Выделите деньги на сельское хозяйство и армию, и, медици и медицину. Господи, Геля! Гелечка! Геля! Что это? Ага. Это только за последние четыре секунды. Понятно. А вот это лично меня. Геля! так где же он есть? Где же он этот указ номер один? И кто его придумал? А, вот он. Отменить указ номер один. Все. <плодисмент> а опять эта фигня! <плодисмент> Ладно, <плодисмент> тихо вам. Тише. Я понял. Надо что-то сделать и для народа. И я это сделаю. Я ж президент Украины, в конце концов. Значит так. Я обещаю, что скоро будет все так хорошо, что я не услышу ни одной претензии. Раз, два, три. Не слышу. Не слышу ни одной претензии. Не слышу.